Всем привет, ребята! Добро пожаловать на мой канал Jumpkin Donuts. Сегодня у нас очередной мейкап-туториал на этот макияж. Я подумала, кто-то мне спросил: Джама, сделай макияж с оранжевыми цветами. И я, оказывается, давно не показывала вам такой туториал именно с оранжевыми цветами. Хотя эти цвета — это мой ежедневный, который я ношу на работу, это мои цвета. Как это так, я еще не делала такого, так что я решила пересоздать и показать, как я делаю этот туториал с моей нынешней прической, могу сказать. Так что вот, если вам интересно, оставайтесь со мной. Если вы еще не подписались на мой канал, не забудьте подписаться сейчас. Конечно же, поставьте лайк. А теперь давайте приступим. Брови решила заранее уже сделать. Начнем с стила праймер. Это у меня One Step праймер, который Color Correcting, то есть это корректирует цвет кожи, сглаживает в один цвет, что тональная основа не особо надо потом. Тональная основа у меня Flawless Fusion от Laura Mercier, который я забыла показать на камере, так что простите меня. Кисточкой Hourglass распространяю все. Почему-то я люблю наносить вначале пальцем, а потом уже кисточкой. Таким образом избегаешь слишком плотного покрытия. Дальше идет у меня мой любимый консилер Shape Tape от Tarte. Вы знаете, я его обожаю, но так как она очень сильно плотного покрытия, я немножечко, вот буквально 2 точечки под глазами наношу и растушевываю кисточкой. Кисточка у меня от Sephora номер 54. Дальше идет у меня контурный карандаш от... Как ее звали? Pony Effect, oh my goodness. Наношу, как видите, у меня скулы вот здесь, из-за того, что я скреплю ночью, мне кажется, они становятся такими большими, резкими. Я затемняю мою, как называется, jawline, линия подбородка, да, и затемняю, чтобы казался у меня подбородок как бы более такой худею, что ли. И делаю, конечно, контуринг носа. Но остальное не буду трогать, потому что дальше я буду делать бронзером контуринг, там где щечки, так что как бы этим карандашом только там. Дальше я финиширую все пудрой Perfecting Setting Powder от Cover FX и наношу это пафом от Laura Mercier. Я подумала, что подушечкой намного смотрится натуральной кожей, что не кажется слишком плотной и, не знаю, смотрится намного натуральнее, естественнее. Дальше наношу бронзер у меня от Marc Jacobs, называется Omega Bronzer. Наношу кисточку от Marc Jacobs, наношу в те места, куда хотите нанести как контуринг. Так как Marc Jacobs на мне смотрится как контурный цвет, она не слишком оранжевая, так что наношу его как контуринг, никому не говорите. В общем, наношу в те места, там, где нужно, то есть там, где скулы и там, где лоб. Дальше наношу хайлайтер от Elf. Она немножко такой холографичный, розовато-фиолетовый, так что наношу ее у нас в верхней части скул, чтобы подчеркнуть и дать немножко холографичный эффект. Что касается глаз, мы будем наносить палеточку от Queen of Hearts. Наносим вначале этот бежевый цвет. Она не слишком темная, так что идеально для складки века. Вначале наносим перед тем, как мы будем наносить все темное. Так что наносим на складку века и хорошенько растушевываем. Следующий цвет будет более такой оранжеватый цвет. И наносим точно так же сверху, акцентируясь на складку века. Как бы мы должны делать такой разрез, чтобы был виден, где у меня подвижное веко, где у меня складка века. Так что да, наша задача такова. И, конечно же, не забываем хорошенько растушевать. Если не растушевывается, продолжайте наносить тот же цвет и растушевывайте. Когда много теней, легче растушевывается. Тот же цвет наношу под глазами, как видите, вот прямой кисточкой. И растушевываю тоже, чтобы мягче смотрелось. Так, берем теперь темный цвет, наносим на внешний угол как стрелочку, не наносим на всю линию ресниц, только к 75%, как видите, я оставляю внутренний угол и хорошенько растушевываю. Потом беру от Modern Renaissance палеточки коричнево-красный цвет, шоколадный цвет, я могу сказать, наносим на внешний угол, соединяю эту стрелочку с этим цветом и хорошенько растушевываем. Не бойтесь делать темным, так что нормально. Дальше из Queen of Hearts беру такой золотисто, я могу сказать, бронзовый цвет, не бронзовый, золотой цвет. Наношу пальцами, наношу на все подвижное веко. И теперь беру коричневый шиммерный цвет, наношу на внешний угол и растушевываю кисточкой.
Примерно как так. Сейчас как-то странно смотрится, но вы знаете, когда ресницы нанесу, будет нормально. Дальше наношу хайлайтер, такой белый цвет с той же палеточки, наношу на внутренний угол и под бровями. У меня подводочка, как вы знаете, никсовская, обожаю, мне легче рисуются стрелочки с ними. Тушь у меня от Bare Sex, точнее Bare Sex от Too Faced. И нанесла уже ресницы. Ресницы у меня Sephora Collection. И помада для... не помада, это же, как говорится, карандаш для губ. Карандаш для губ, вы уже знаете, видите, как у меня сколько осталось. Это Lancome Le Lipstick. Цвет называется Bronzel, прям идеальный цвет моих губ, что смотрится как мои губы, так что я его наношу. Что касается помады, буду наносить Smashbox, называется Stepping Out, название странное. Наношу его сверху и идеально нюдовый цвет. Как раз смотрится как монохроматичным. Примерно так, ребята. Надеюсь, вам понравилось мое видео. Надеюсь, вы сможете это повторить с моим объяснением туториала. Если не получится, вы мне скажите, я поменяю свое, как говорится, туториал, хорошо? Увидимся мы с вами на следующем видео, ребята. Пока-пока!